У нас в гостях Донець Донецьк, Донецьк. Е, Володимир Березін ігор Брідіхін, газета провінція Костянтинівська, Костянтинівка, Донецька область. Ви приїхали святкувати новий рік на майдані. Так, да а... е, ну по-перше, я хочу сказати, що наша газета Провінція це найстаріша приватна газета України. Е, вона заснована в 1990 році. Ми намагаємося в умовах Донбасу, в умовах нашого регіону бути абсолютно незалежними від усіляких святих в самому логаві впливів і ми досить нам так здається незалежними і від опозиції теж і, і від опозиції і від, і від влади Ну, насправді, насправді так неможливо. Насамбілі ми єсть в опозиції, бо що у нас немає другої опозиції. Насправді Ми хотіли б так, із була опозиція, ну якщо її немає ми, ми нам нам, нам приходится в Украине. В Донецке область о матеріалу. Слушайте, а можно вам проще по-русски или по, по українськи Ну вот он по-українську. Да. По да. я? Да. Да. я буду с вами по-русски, по-українськи. Да, Отже, <кій> слухайте, а тут от Євромайдан, Газета Провінція. Можете показати Євромайдан. А вам за це не не бывает там? Ну, дело в том, что э, газета существует с 90-го года, и она за это время э, так создала свой имидж, и самое главное, это бизнес, то есть газету покупают. Mm -hmm. Действительно, это, это вообще трудно, потому что очень многие покупают те, которые не любят mm -hmm. Евромайдан, они любят, например, партию Региона. Они покупают, читают, скрипя зубами, потому что у нас тираж, Uh -huh. Он достигает 10 10.000 10 в нашем городе, где 60 населе жителей. Uh угу. -huh. Может я так э 2004 год, газета один материал э надрукувала про оранжевых такой, ну, схвальный, и на 3.000 впал наш тираж. Да, вот так в этом да. роде. Тому є такі умови Донбасу. Да, ми повинні до них пристосовуватися, до наших читачів, uh -huh. але я хочу сказати, коли порівнювати ситуацію теперішню, і ту ситуацію, яка була там 2004-2005 рік, то Донбас дуже так лояльно відноситься до майдану і, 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 і досить багато році? Ні, тепер зараз карінані з четвертим. Зараз краще. З четвертим. Ситуація, і тепер не. досить багато людей, які схвально відносять до всього, що тут на тут Вавілон 13 проект українських кінодокументалістів, Вони показували ходу. За євроінтеграцію, uh -huh. які там закидали яйцями, сипали прокльонами і так далі. Ви і ви щойно прийшли і сказали, що ви самого лігва. Uh, ви справді uh, там перебуваєте під таким uh, Ні, не, не знаю про цей пресинг. Ви uh. знаєте, ми їхали. Був такий автопробіг по Донецьку за uh, майдан за євроінтеграцію, і старі люди там показували дулі, там кричали щось. Uh, yeah. А молодь казала ну, давай в Європу. Ми за європу. Тобто. Давайте подивимося, що зараз відбувається на Майдані, тому що нас Кутєпив, це наш кореспондент. Просто ми будемо перериватися, тому що а, людям дуже цікаво, що відбувається там на майдані. Богдане, якщо ти там, будь ласка, з'явись. Хто знає, якісь звір.

Отже, ми продовжимо е, нас, Донецькі журналісти з Донецьку. Я скажу поки що, що головно в стрічках новин зараз головна новина про те, що 500 тисяч людей заспівали національний гімн на Майдані, а не ньюзи із звернення президента Януковича. От Ви зараз можете подивитися, що відбувається на Майдані. дивіться. я не знаю, як вони порахували що там 500 тисяч. А, заявку до книги а... рекордів Гіннеса вони подадуть згодом. Очевидно, мав бути представник книги рекордів. Я знаю специфіку цього процесу. Mm -hmm. Mm -hmm. Не знаю ще чи є. Мустафа, ти знаєш, ми годину тому з Майдану поїхали сюди, і люди всі все прибували і прибували. Я насправді, ну, це мій перший рік Новий рік в ефірі. Я дуже собі заздрю, але я ще більше заздрю людям, які там, і тому, що там дуже багато людей, яких я знаю, і. Ну, будь-якому разі, ми показуємо це 14 тисячам людей, які нас дивляться. Концерт там класний. Вже 15 тисяч, 16 тисяч людей, які дивляться нас. Мене питання до вас сьогодні в зачерньо був а, пікет під будівлею Ріната так. <плес> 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 І насправді сталося те, чого ніхто не очікував. Це Ренат Ахметов сам приїхав на машині а, до пікетувальників. В спортивному одязі, я так розумію, що він приїхав з спортбази, де він тренується. Він сам був за кермом, без охоронців, і вийшов до людей. Це перший, мабуть, представник влади, який вийшов до людей без охоронців, ну до пекетуючих. Там їх було там, не тисячі, не сотні, тисяча, а десять, але все одно. От давайте подивимося, як це відбувалося. Потім ви нам розкажете, да. як його взагалі сприймають зараз Ахметова mm -hmm. і все ж відбувається. Mm -hmm. Покажіть, будь ласка, нам це відео. І різдвом. Я думаю, Якщо я буду казати без гучномовця, це нормально? Лучше в гучномовить. гучномовець, так? Да? А всіх привітати з прийдешнім Новим роком і різдвом Христовим. І Вибачитися за те, що ми запізнилися. Але ДАІ нас сьогодні чекало і створило всі можливості для того, щоб ми приїхали невчасно. А сьогодні, друзі. Доброе вот, утро. Онлайн-трансляция. Вот, пожалуйста. Обман. Вот я, я к вам пришел, зачем вы такие обманщики? С вас наступающим Новым Годом. Вас там, я хочу поздравить. Вас хочу вас поздравить. Вас вот. Вас. вот вы кричали, что я прячусь в Лондоне. Кто из вас кричал? Я сказал Так вы обманщики. А, а вы смотрели прямой эфир? Да. Ребята, руках, ребята, ребята, вы обманщики. Мы до вас... Вы не не пришли... Один не Вот я хочу сказать, маленькая ложь порождает большое недоверие. Приходите по совести. Я всегда услышу голос совести. А когда вы приходите и обманываете людей, это некрасиво. Вот я просто вам хочу сказать, у меня всегда говорят, санкции, санкции, санкции. Для меня самая большая санкция, это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине, по своей, по Донецкой земле. И не смогу вместе с вами дышать этим воздухом. Вы патриот, правильно? Я патриот наш. Да, Поэтому, ребятки, вы приходите, показывайте. Занимай, вы, пожалуйста. Если вы хотите, чтобы Украина была сильная, я с вами. Независимая, я с вами. Целостная, я с вами. Если вы хотите, чтобы каждый человек имел достойную работу, достойную зарплату и достойную жизнь, я с вами. Только на обмане это не построишь. Приходите с правдой, я буду всегда с вами. Будете приходить с обманом, я с вами не буду. Я к вам приехал. Поздравить вас с наступающим Новым годом и через прессу передать всем, всем, всем поздравления, всем землякам, всем Украине, самые на лучшие пожелания, чтобы следующий год принес нам удачу, чтобы наша страна была сильной, независимой, целостной, чтобы у всех был достаток, у каждой семьи был достаток. Но приходите, пожалуйста, с правдой. Леонид ну идем до вас за расправду. Можно я решить, что вы на месте? Все. Ильич, Спасибо. Иди, пожалуйста, так а как вы относитесь к Еще. Я хочу сказать, я, когда люди приходят за правду, я за правду. Когда приходится обман, это обман. Я хочу сказать, я приехал сюда к вам показать, что здесь присутствует обман. Не я не при... Подождите. Вы сказали, что я прячусь в Лондоне. Я здесь. Я один. Без Нигде одного человека охраны. Я к вам пришел. Вот он один. Секундочку. Я не был в Лондоне. Понимаете, не был в Лондоне, я еще... Это не сшит, это я обман. Не Секундочку, подождите, молодой человек. Вы только что в прессе передали, что я прячусь в Лондоне. Я вот там. Секундочку. Вы кричали? Кричали. Я здесь, друг мой. Это прекрасно, Смотрю вам в глаза. Поэтому я хочу сказать. На обмане? На обмане. Вам что-то не нравится, приходите на выборы, проголосуйте за того или иного кандидата, как за ту или иную партию. партию. Это как демократический делать? подход. А если вы приходите и говорите одно, а на самом деле это не так то мне Ре с вами мы... не, не думаем, Мы не будем Ре дожидать выборов 15-го года, все решится до 15-го Мы знаем, как вы делаете Ре выборы. Молодой человек. Молодой да. человек. И я живу на севере на И я прекрасно знаю, а а вот как вы, вы делаете выборы. На вашей родине даже. Я в в вашем живу. Молодой человек. Молодой. Молодой человек. Послушайте меня. Вы, вы знаете, что? что вы немножко вы, вы меня берите умом, а не голосом. Вы меня голосом не возьмете. Послушайте меня. Вы меня голосом не возьмете. Понимаете? Хорошо, по за спиной поворачивайся. Занимаемся своими делами. Слишком много чести. Слушай, ну, ты проходимец. Кроме того, что планы, Лондона, еще же Езжай! <реклама> Только что приезжал к активистам да, демократического... Так, объект. можно, да? Да. Вот первый, первый, вопрос. Мы не знаем Ахметова, mm -hmm. ну, то есть мы знаем его вот по видео мы его знаем да, там, да, по да. интервью, да, вы его знаете там лично, наверняка виделись, наверняка ощущаете атмосферу. Вот того Ахметова, которого мы здесь видели, это какой Ахметова? Злой, добрый, там, не знаю. Ну, во-первых, это очень закрытый человек. И, и мы его на самом деле не знаем. И мы, мы живем внутри. Я mm -hmm. э, лучше э, Ахметова знаю Януковича. Когда он был губернатор Донецкой области, мы встречались. Э, э, расстояние до. Ах Ахметова очень далекая. Он всегда держит колоссальную дистанцию. Его видят на трибунах стадиона, и все. То есть это человек э минимум публичности. Но здесь, безусловно, все понимают, что он показал пример на самом деле: что вот можно и Захарченко выходить, и Медведчук выходить. Да, он показал четко, это э понятно, что ребята, что ж вы сидите за заборами? Да выходите и говорите. Вот, Но. Вот таким Ренатом, Рената Леонидовича, я ни разу не видел. Каким таким? Взволнованный. Таким. На самом таким. деле волна, волна Майдана вот здесь чувствуется по нем. Mm. Понимаете? Волна до него дошла, Майдан. Да, Майдана. я хотел да, да. это эмоциональный шаг, это тверезый разрахунок? Это, конечно, это, конечно э, тверезый разрахунок, но э, он почувствовал, что сейчас он, у, у него, знаете, такое ну, не но очень точное чутье, что mm -hmm. делать, и он очень четко почувствовал, что ему надо сделать, и он это сделал. Mm -hmm. Вот. И здесь, но мы увидели самое главное, что действительно все, что он говорит, это человек очень взволнован, mm -hmm. это человек его волнует все, что происходит. Это нас журналистов это удивляет, потому что эти люди это небожители, mm -hmm. их вообще ничего не волнует, и вдруг он спустился вот сюда, понимаете, и он э, реакция его, это фантастика, это на самом деле успех Майдана, один из колоссальных успехов Майдана, то, что волна Майдана доходит до таких людей. Вот. Но самое главное, я хочу сказать, что впереди всего, вот у нас, к сожалению, в Донецкой области практически нет оппозиции к партии, ну, я их называю клубы, клубы кролиководов, как общественные организации. Понимаете, это ну, несколько человек, которые там на выборах, когда деньги появляются, они побежали. А так их нет, и это все прекрасно понимают. Вот. Но впереди сейчас идут журналисты. И вот здесь, вот наша коллега Татьяна Заровная, я, я узнаю у наших ребят, которые, как и вы, все вышли первые на Майдан. Здесь и там они тоже впереди. Понимаете? И потому что, а что нам остается? Смотреть, ждать, когда оппозиция проснется, когда она будет, не, не будет бояться Рената Леонидовича, потому что понятное дело, что это человек всемогущий, поэтому его просто боятся. А журналисты – это очень смелый шаг. Я считаю, что они просто... Я перед ними снимаю шляпу, то, что они это, что, что это сделают. Потому что все знают, я, я эколог. Мы знаем, что Ренат Леонидович, родной, любимый, отрезал кусок ботанического сада. Для того, чтобы там построить себе Слушай, дом. Слушай, вот вы не боитесь, что он подаст на в суд? Да пусть подает, понимаете? Я ж... Не просто, насколько я знаю, Ахметов очень, очень тщательно относится к таким вопросам. Я хочу сказать, что вот здесь очень тщательно... Потому что мы отдыхали в этом ботаническом саду. Приходили, и вдруг выходят охранники и говорят, до свидания, ребята, понимаете? То есть, в принципе... И я считаю, что сейчас ситуация такая, что хватит уже бояться. А, то есть этих людей еще и пустили а, туда, так? Ну, тобто. ну, да. У нас есть ваш... Коллега. Человек, который ближе к вам. И наш коллега, наш общий коллега. Зура Аласанья на связи с нами из Харькова. Зурап, Зураб, с Новым годом тебя! Мустафа вас всех, конечно, вас тоже поздравляю. И все, все тоже поздравляю. А можно тебе сразу я вопрос? Запросто. Там вот ты кому-то показывал сигнал, чтобы они тише сидели? Я сейчас начну громче, подожди, сейчас, две секунды. Нет, я к тому, что покажи, пожалуйста, с кем ты празднуешь, если это, конечно, не секрет. Это огромный секрет, пока давайте задать вопросы про Майдан, потом я буду все остальное. Хорошо, вопрос про Майдан. А ты почему не на Майдане, собственно? Ну, хотя, может, уже ушел. Я погулял. Шоу устраивать казалось не с кем, Мустафа. На Евромайдане, то, что называется у нас в Харькове Евромайдан, в 11 часов не было никого, сейчас только что позвонил Диме Пелепцу, который все еще подраненный лежит и не может встать, хотя он собирался туда пойти, но нет. Человек 20-30, я считаю, что в Харькове Майдана нет, Евромайдана, по крайней мере на Новый год. Соседняя площадь, метр 800 от Евромайдана, это площадь свободы в Харькове, там, где обычно власть проводит свои гулянки, выглядит, честно говоря, очень-очень странно и немножко даже отвратительно. Да, плевать на политкорректность. Сегодня новогодний вечер. Примерно наполовину она забита иностранцами, наполовину забита жителями спальных районов, так скажем. Атмосфера там хреновастая, прямо скажем. И музыка там тоже соответствующая. Группа, которая там выступает, называется Время и стекло. Вот это единственное, что у нас порадовало. Не знаю, что это означает, но, видимо, так и будет. Ну и мы здесь все на работе вот, в Медиапорте празднуем. И поздравляем вас. А, так ты в Медиапорте. Конечно, Так не покажи могу. коллег наших, которых мы не видели столько дней. Устафа, ты сам это сказал. Я так вижу, там стадион. <свят> Ого! <свят> там их много. <свят> так подходите ближе, что вы там стоите. Потому что сейчас будет. А что сейчас будет? Покажите. Ну. По-простому, господин. Площадь, калька, праздник, люди. Проводили год, нелегкий. Кто-то с чаем, кто-то с водкой. Обнялись, поцеловались, но с тринадцатым расстались. Что желали? Счастья, света, доброты, улыбок, лето. Кто хотел переворота, кто хвалил свое болото, кто любви желал, да. кто мира. Кто-то мудрости мудирам. Кто-то казни палачам. Ну и так, по мелочам. Чтоб машины не горели. Чтобы Юля не сдалась. Чтоб Преступники сидели. И зеленка не лилась. И еще от нас по-братски. В Зураб, а скажи мне, пожалуйста, какое главное событие для тебя года? Ну хорошо, Евромайдан номер раз. И, конечно же, громадский. Его появление, я так понимаю, изменило картину информационную в том числе. А, хорошо, а ты следующий год встречаешь с Опаской, со страхом, с радостью, не знаю, с надеждами. Совершенно никакого страха, Мусор. Вот что бы ни было, я знаю, что есть. Люди, которых вы видели только что здесь, это медиапорт. Я знаю, что вы знаете, что есть люди там рядом с тобой, это громадский. И таких людей мы видели целый миллион. Они все стояли на Майдане. Не важно, что его нет в Харькове, не важно, что его нет в Донецке, есть немножко во Львове. В основном это громад... Майдан Киевский. Это на самом деле не важно. Эти люди есть, мы это знаем. Поэтому очень порадовало маленькое видео. Помнишь, когда журналисты преследовали президента? Это да. было настолько смешно и, и глупо с его стороны, что теперь уже, как ни странно, он стал вот из такого огромного чувака, стал вот таким маленьким и, и, и таким незаметным и неизвестно кем. А, вот это видео сделало все. Ребята, молодцы. Там был лично насколько я помню. И оно изменило многое сознание людей, в том числе и в моем. Президент перестал быть громадной, сакральной фигурой. И это очень хорошо. А вот у меня, я бы хотел, знаете, чтобы вы пообщались друг с другом, потому что мы тут находимся в Киеве, да? Вы восточнее Киева, ближе к России. И я думаю, что у вас есть много созвучных тем. Вот э, я знаю, что Зураба в Харькове там власть не очень любит, но ну, мягко говоря, э, вас, наверное, тоже власть не любит. Но если вы бы с друг другом общались, вы как вообще относитесь к тому, что Украина, в общем-то, отдаляется от России, ну, именно ментально, да? Хотя во власти мы все ближе и ближе становимся. У вас нет в этом плане какого-то раздвоения? Вот, Муз, кто с кем пообщался бы? Э, вот у нас сейчас у нас газета "Провинция" с Донеччины в гостях. А? И у нас два донецких журналиста, которые находятся здесь в Киеве, они приехали поддержать под Евромайдан. И, в общем-то, я посмотрел их газеты, я не знаю, у нас в Киеве такой не выпускают, как у вас в Донецке. Но вот вы друг с другом, как когда вы общаетесь, вы ощущаете что там Харьков, Донецк, Луганск, вот эти все области, что есть какая-то проблема с тем, что Украина идет в Европу. Ты знаешь, я не знаю, что скажут ребята. У нас нет никакой общности, прямо скажем. Я знаю много людей в Донецке, но подозреваю, что ребята, которые сейчас сидят в студии, и здесь, которые сидят ребята, маргиналы в своих городах, что там в Донецке, что здесь, в Харькове. Мы чувствуем себя нормально, не вопрос. У нас есть, друзья, и в Киеве, и в Харькове, и во Львове одинаково. Но как сидящих у вас ребят в студии немного в Донецке, так и здесь, в Харькове немного людей, которые чувствуют себя Европой в душе. И а а под... раньше было еще меньше. Ну, наверное, да. да. это радует. Можно два слова сказать? Да. Мустафа, у нас действительно уникальная газета. Ты уже сказал, что в Киеве такие не выдают. Да. И я хочу сказать, что, ну, так склалось, Костянтиника – это маленькое провинциальное место. І ми там варимося в своєму соку. ніхто на нас не звертає уваги ні з Києва, ні з Донецька. Тут якась така дуже странна ситуація. От Україна окрема, Донецька область окрема. Да? Угу. Якогось руху немає ніде, ні, в, ні в науковій сфері. Я, наприклад, займаюся там, краєзнавством, і коли буваю в Києві, тут академіки українські кажуть, а, Донбас, та ви там, е, займаєтесь історією. Там, е, Заводов там і Городов, тось тобто, нас не сприймають як частину таку от України, да? навіть тутешні люди. І тому для нас ти знаєш, ми дуже з повагою до створив відносимося до створення громадського телебачення. потрібні зв'язки між Донбасом і Україною, і Києвом. Ви повинні на якому, про нас знати. На якому рівні зв'язки? А про що я кажу? Ну, хоча б а, а, про все. А, а, і про зв'язки на рівні там, інформаційного обміну, і, і, починаючи з цього. Ви ну, скажете, про що я кажу, конкретно кажу. От, наприклад, краєзнавча робота, да? а, коли дивишся, чим займаються краєзнавцем Донбаса, основна проблема, історія Донбаса не вписана в історію України. Коли читаєш українських поважних істориків київських, там про Донбас нічого нема, я бачу, і що з їх боку вони не вписують Донбас в історію України. Есть, тут рух повинен бути двобічний. Да. О, оце одна з проблема. Таких проблем дуже, дуже багато. Тому, коли кажуть, там Україна там вона єдина, там схід і захід єдині. Треба працювати над цим, да, от. Я, знаєте. От що да. Добкін заявив uh -huh. під час повалення uh -huh. Леніна? Ну, після uh -huh. того, що можливо взагалі пора говорити про скасування факторів Бентропа Молотова. Uh -huh. Ну тобто, це розцінили як такі, ну фактично, заклад до сепаратизму. Ви відчуваєте таку готовність людей, простих людей, які дивляться у цей телевізор зомбоящик, які читають не вашу газету, які читають. Газети, ну Донецькі, ті, які читають, так чи є таке от відчуття, що ці люди готові відділятися? Ні, я вам хочу сказати, що на самом деле реально січа стало більше людей, которые за Україну. И это одновременно идет против партии регионов. То есть в Донбассе, вот я увидел молодежь, да, молодежь раньше это был как футбол. Мы этим львовянам дадим, мы выйдем, победим. Янукович победит, потому что мы победим, и все будет классно. Это чисто как был молодежный спорт. Сейчас эта молодежь задумалась. И сейчас я вижу как огромное количество людей. Они говорят, нет, мы не хотим этого. Понимаете? И это здорово. То есть идет в принципе... Ну, на самом, очень, очень много людей по сравнению с тем, что я не говорю. Действительно, есть люди, которые вот они смотрят только российские каналы, они настроены прокоммунистически. Есть люди такие. Но по сравнению с тем, что было раньше, их меньше. Угу. Это сто процентов, понимаете? А что вплывает? Ведь почему в Туреччине телебачение, нет, интернет? Нет, они, они, они сейчас партии регионов и всей все линии, они загнаны в угол. Потому что они видят, что происходит. У нас в Константиновке все заводы умерли практически. Немножко там шевелится по сравнению с тем, что было раньше, практически ничего. И когда нам говорят, что, э, ребята, вот сейчас мы подписались с Россией и все заработает, все прекрасно, уже нечему зарабатывать. Все уже, понимаете? И все прекрасно понимали, когда говорили, что мы вот в Европу мы сейчас подпишем ассоциацию, нашим заводам будет плохо. Каким завода? Нет заводов. Понимаете? И поэтому люди это видят. И, и сейчас идет. И особенно мне не нравится, что молодежь. Вот действительно, мы, мы видим, как старшее поколение и молодежь гораздо больше, чем раньше. Вот мы видели, мы прошли 2004 а год, вот, и сейчас э, гораздо больше людей нас. Под... Раньше просто э, э, одел что-то оранжевое, тебя просто могут побить. Сейчас такого нет. А вот э, последний вопрос, чтобы мы просто уже <кх> и вас не держали. Э, скажите. А? А... Вы сейчас отметили Новый год фактически на Майдане. Ну вот с нами, с нами на Майдане неважно. А там на родине, там, ну, на родине, на малой родине, семья, что делает? То есть они тоже болеют за Майдан? Да, они смотрят сейчас нас по телевизору. Мы сказали, смотрите. Они смотрят нас по телевизору. Слушайте, передайте привет. Мы, мы никогда не передавали. Первый раз на эфире Громадского мы пользуясь случаем, передавайте привет, кому хотите. Я передаю свой привет. Ольги, своїй жінці. Я думаю, що вона смотрит, їй було тяжело, вона боліла, але вона мене відпустила. Спасибо тебе. Ви на Майдан зараз прийдете. Так. Да, ми були на Майдані і повернемося. У, у нас було дуже багато майданів в Донецькій області. Донецьк, Костянтинівка, Краматорськ, Маріупіль, і багато моїх рідних Виходимо на всі Майдані з маленькими дітьми. Я всім передаю. Останні два питання, яке дуже багато людей цікавиться. Це у вас вишиванка Донецька? Пошито в Донецьку, в центрі Донецька є ательє, де можна на заказ пошити вишиванку, і там такий патріот України працює, який все це робить. Добре, дякуємо, що ви з нами були. Вам, Спасибо. я так розумію, на Майдан да, Тримайтеся.